Уважаемые присутствующие, мы с вами проводим сегодня заседание конкурсной комиссии, в котором проведем конкурс на замещение вакантной должности директора Волновасского творческого центра молодежи. Значит, в чем будет заключаться наш конкурс? Вот у нас есть единственный кандидат, Наталья Анатольевна, подходите, пожалуйста, сюда. Я вас не знакомлю. Наталья Анатольевна Алферова, присаживайтесь. Значит, в ходе собеседования Наталья Анатольевна нам представит план развития творческого центра молодежи на один год и на пять лет. А потом, у кого из членов комиссии возникнут вопросы, мы, конечно же, сможем задать их Наталье Анатольевне. Пожалуйста, Наталья Анатольевна. Алферова Наталья Анатольевна, 46 лет, не замужем, двое детей. Дети 21 и 8 лет. Стаж работы в культуре 26 лет, образование Высшая Харьковская Державная Академия Культуры, по образованию по специализации режиссер эстрады и массовых зрелищ, помимо того диплом э, театральной актрисы и диплом частной школы бальных танцев Дороговцева, Сергея Дороговцева Донецка. Э, подготовлены программы, планы развития группы и практики это документы, которые подтверждают, на основании чего я писала. Вы можете их просмотреть. Это все, чем я пользовалась для того, что и двойные экземпляры на нашем плане. Волновасский на творческий центр молодежи в 2021 году будет 100 лет. Это краткое предисловие о центре, куда Петя на должность директора центра. Коммунальная собственность Волноварского городского совета, следовательно, мы не являемся творческий центр молодежи, не является юридическим лицом. Печать, документы, бухгалтерия, это все в городском совете. Все, что находится в Волноватском творческом центре молодежи, э, за пределами его и само здание, это, безусловно, коммунальная собственность Волнованского городского совета, включая заработную плату, которую выделяет Волноватский городской совет. В центре на данный момент 22 коллектива, из них 15 детских. Здесь в документах представлены, расписаны каждое коллективы, количество работы, преподаватели, фотографии, праздники. Я вы представляю, представляю, да, да, я вы, представляю да, перспективный план на 2016-2017 год. Если я буду директором Молоноваского Творческого Центра молодежи, я буду базироваться и основываться основными документами, которые присущи заведению культуры. Это нормативно-правовой базы, типовой документации культурного заведения, методическим обеспечением и, безусловно, сами мероприятия. Здесь также в документах предоставлены все эти вышесказанные слова, по каким пунктам я полностью буду работать, если я буду директором центра. План мероприятий по культурно-массовой работе, то же самое он предоставлен вам у вас это на 2016-2017 год. Здесь расписаны все мероприятия с учетом календарных дат, с военно-патриотическим воспитанием детей и подростков. Здесь учитано развитие культуры, развитие Украины обрядовесть, все, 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 что связано с нашей страной и учитывая, конечно, мероприятия, которые связаны с нашим городом, все, что проводится в городе. Это проводит Волноваский творческий центр молодежи, а следовательно, если я буду директором, то, конечно же, я буду принимать здесь активное участие. И здесь же предоставлена документация у нас, это перспективный план развития Волновского творческого центра молодежи на 2016-2017 год. В этом году планируется подтверждение, еще раз, аттестация коллективом на звание народные образцовые, которые не прошли своевременно. В этом году будем подавать документы на аттестацию присвоения звания народного вокальному коллективу World Art. Это взрослый вокальный коллектив, который работает по фестивалю. Очень долгое время один и тот же став, который исполняют девушки. В 2016 году, как, впрочем, и каждый год, это проводится дополнительный набор детей и подростков коллектива художественной самодеятельности. Особую руку, конечно, определяется детям, которые из малообеспеченных семей, переселенцы, неблагополучные дети. Потому что все коллективы в УНОВАСКОМ творческом центре молодежи работают на беспуштовной основе. У нас не платится ни за занятия, ни за костюмы, ни за обувь, ни за что. Дети полностью занимаются поставь. И что еще в перспективах, конечно, в этом году и 2017. Завершить внутренний ремонт второй половины здания Волноваского творческого центра молодежи. Это на этот год. Приобретение сценических костюмов, сценической обуви, сценической декорации, дополнительной аппаратуры, приобретение кондиционеров, хореографический класс. Ну и самое важное, конечно, сейчас это оформление в каждом кабинете, как мы говорим его, точек ритмного края, где дети знакомятся с историей культуры, создания Украины, с традициями, с обрядами. Ну, Они не только с этим знакомятся, они в этом участвуют, они создают эту историю в нашей Украине. Вот это вкратце все, что касается перспективного плана на один год. И, и Спасибо я... большое. Сейчас mm -hmm. мы остановимся на секундочку. Члены комиссии вопросы по поводу перспективного плана развития на год. Ну, надо, будем, как все понятно. Пока по все материально технической понятно. базе, да, mm -hmm. по социально-экономическому развитию понятно все. Пока все, все ясно. Я просто как бы добавлю, Наталья Анатольевна, может, немножко волнуется и стесняется. У нас, да, то, что она сказала, много работает кружков творческих, и у нас как бы создана при ее руководстве создана школа раннего развития, где очень много деток с трех лет до пяти, они посещают эту школу раннего развития, готовятся в школе, и там в игровой форме детей постепенно привлекают и приучают в школе. Поэтому детей много, сколько? Более 100, Более 100, человек, 100 человек. Мы да. отказываем во многом приемах. Почему? Потому что вот если... Я дальше скажу, В план, да, перспективный план. Да, для ну, уже создана база. Да, да для них есть, да, для Конечно. них создан отдельный кабинет большой, все у них необходимое есть, там и столики, и э, материалы весь и, материал материал и так Плюс Дети да. тоже самое, я да, то, что абсолютно бесплатно. Дети приходят, им тут же выдаются и тетради, в которых они работают, и ученики домашнего, то есть весь материал. У нас нет платных коллективов, у нас нет платных занятий. Все, спасибо. Вопросов пока нет, да? Ну, и, Наталья Тона, в краткой форме, перспектива перерыва. Доживем до столетнего юбилея. Вот хотелось бы до столетнего 2021 году будет сто лет. Хотелось бы, чтобы в течение этих пяти лет к юбилею клуба мы все-таки дошли. У нас два коллектива уже народный образцовый. Если вокальный, у нас будет народным, то как раз бы школу раннего развития, если перевести на основание народности, ну здесь взрослого коллектива, это разрешается в культуре, разрешается, то, конечно, будет добавлено две штатные единицы, которые именно занимаются только детьми. Помимо того, что в школе раннего развития у нас не только подготовка к школе идет, а с ними занимаются хореографии, с ними занимаются вокалом, с ними занимаются театральным искусством. Самое важное, чтобы дети смогли полностью обосноваться в мире взрослых. Вот и все. И в перспективе, конечно, бы очень хотелось бы, что, чтобы у нас к столетнему юбилею, нужно я закрою, это много-много написали. Нет, много было. Я основное. Чтобы у нас, вот в этом году закончится ремонт, приобрели мебель полностью на вторую половину здания, чтобы у нас облагородили усадьбу, по территорию вокруг центра. У нас стоит большой, конечно, спортивный комплекс, но я думаю, там и тренажерная площадка не помешала бы, ограждение полностью всего центра тоже самое не помешало бы. И там нужно, конечно, еще ремонтные работы, облицовка здания. Тогда это, это будет шикарно. Да. Да, это будет, конечно, как раз вот тот уголок для детей и подростков, куда они совершенно бесплатно приходят, и занимаются любимым делом. Вот это самое важное для нашего центра. Но в плане творческих В плане вот, творческих у нас... Ваших перспектив. В перспективах мы добавляем мероприятие, которое сейчас особый удар на военно-патриотическое воспитание детей. Вот здесь, да, вот здесь нужно, чтобы каждый ребенок знал, где живет, кто он такой, чтобы он все знал о себе, о своей стране. Так у нас все будет в этом государстве хорошо. Ну просто добавлю по ходу мероприятия, которые проводятся, они у нас, естественно, ну, все вы знаете, что мы с вами как бы более русскоязычное население, что мы привыкли мероприятия проводить на русском языке, но мы идем как бы много со временем, и уже мероприятия даже не камерные, которые проводятся в ТЦМ, а и на площади, вот, допустим, Христос народился, на драма, мы уже проводим ее на украинской мове, и дети приучаются, и как бы в этом тоже есть позитив, есть плюс Наталья Анатольевна, поэтому я так думаю, дальше мероприятия мы да. тоже будем как бы планировать. Ну, не говорим, что полностью перейдем на украинскую мову, но, хотя в этом ничего плохого, но как бы жизнь покажет, будем да, говорить. Да. Украинские традиции мы, конечно, да. понимаем, да. у нас и святого Дилия, и Святого Николая, и Рисба Христова. Это да. все да, уже да, это все есть. четко по традициям поднимается литература историческая, и смотрится, а как это было в 18 веке, а как это было в начале. Можно пожелание Елена Можно, ну, конечно. Ну, в этом году у нас принята программа патриотичного выхования молодежи. В январе была принята всеукраинская. Буквально вчера область нам скинула областную программу. Я вам скину Ну, хочу пожелать, может быть, на базе вашего творческого центра молодежи вы откроете какой-то патриотичный клуб. Потому что у нас ни в городе, ни в районе его нет. Ну, который будет объединять молодежь допустим, патриотичного напрямку, потому что у вас как-то больше ну, культурного развития, ну, да. раннего развития школы, раннего развития детей. Я ну, просто хочу сказать для информации, что как-то я зашла вечером в творческий центр молодежи, увидела, сколько этих детей, много и сколько родителей, ну, как бы надо отдать должное за да. то, что работа проводится. И хочу так сказать, такое пожелание, что если вашими силами мы вам готовы помочь, вы сможете, то нам бы открыть какой-то клуб патриотичного выхования молоди, вот именно такой. Я вам сброшу областную программу, вы посмотрите, какие направления, и может быть мы совместными усилиями что-то сделаем. Ну да, для перспективы это принимаем. Да просто нужно помочь наталья Анатольевне отширить штаты. это уже вопрос, сейчас, крась, да, у, у нас вторая да. категория. На <свят> <свят> по, по оплате труда можно перейти на первую. Не позволяет нам… больше здания. там не играет Поэтому пересмотреть, пересмотреть штаты и по национально-патриотическому выхованию тоже добавить какую-то единицу, потому что Наталья Анатольевна ну, это заниматься, да, кого-то нужно пригласить однозначно, тогда будет гораздо лучше. И штаты нужно, нужно увеличивать, потому что на той стороне детей очень много, вот, желающих заниматься тоже очень много, а руководителей как бы не хватает. Это да, врачи спасибо, уже спасибо, да. ну, это в протоколе точно. все секретарии этой сведения к принимаем. Еще пожелания, вопросы к Наталье Анатольевне. По финансовой да? деятельности. За пять лет не говорю, вы действительно просчитывали, сколько нужно денег поездками с костюмами, с ремонтом, в городском совете, закладываются деньги на фестивали, на костюмы, на концерты. В этом году мы выделили именно на проведение всех мероприятий приобретения 100 тысяч. И как бы их осваиваем, уже освоили. И вот в этом году... Только в этом году на костюмы выделили 93 да, тысячи. Но это уже у нас идет подоходная часть в бюджете. Как бы. вам, вам повезло. Что а? Здесь а? Здесь это было, было это было, наверное, это было на год нет, выделить. Нет, а. нет, нет, нет. Это да, но это когда мы формировали бюджет. Это, это план, конечно. Да, это да, да. Это, это по плану мы, бы. А теперь уже там как больше, больше, может больше еще, да, но да. Это очень мало, конечно, конечно. Это, потому что у меня 110, это очень мало. Но, ну, ну вы, примерно как бы одинаково вы там, да, да. Вот, ну, выделяется, как бы есть возможность сейчас, да. Ну, на последней сессии мы выделили 75 тысяч на приобретение украинских костюмов. И именно э, костюмов, костюмов настоящих, да. да на Львовской фабрике нам их шьют, и вышиванки, и обувь, и все Сейчас это, чуть-чуть вот, аппаратуру обновляем ну, на 24 тысячи. Тысяч. Ну, это а мы уже считаем то, что тысяч. это. А на год, Ирина Юрьевна задала вопрос, сколько на год а, в, в бюджете. Это было 100 тысяч, да, на проведение мероприятий. А уже приобретение, это уже больше. Еще вопросы? Нет, да? Ну, у меня как бы не вопрос, я просто Нет. хочу сказать, что Наталья Анатольевна действительно опытный руководитель. И на этом месте я просто другого руководителя на сегодняшний не вижу. Это однозначно. Это мое личное мнение. Вот. Поэтому я хочу пожелать Наталье Анатольевне э, именно терпения. Потому что в нашей работе это, наверное, самое главное. Да. И побольше помощников. Спасибо, и мы, Таташу, поддерживаем кандидатуру да, да. Натальи Анатольевны. Да да. да, да, ну да. тогда, да. пожалуйста, кто за то, чтобы кандидатуру Натальи Анатольевны Алфуровой утвердить и заключить с ней контракт э, на пять лет э, в должности директора Волгоградского центра молодежи, прошу голосовать. Кто за? Единогласно. Наталья Анатольевна, Спасибо. мы вас поздравляем. Спасибо большое. Мне да, да, вам нужно забирать. Так, уважаемые члены комиссии, спасибо всем большое за нашу плодотворную работу, спасибо большое всем за участие. Спасибо. Спасибо большое.